Сериал создан по мотивам реальных событий. Отдельные персонажи, имена, названия, инциденты, локации и факты придуманы с драматическими целями. Любое сходство с именами, характерами или историей кого бы то ни было непреднамеренно и случайно. Друзья, всем привет! Вот такой вот ресторанчик в марте открывается. Вот как будет. Чертежи, схемы все. А я замеряю стеклопакет. 2 штуки там квадратных замерил уже. Окна деревянные у нас. Штапики деревянные на гвоздиках. Эти стеклопакеты стоят на герметике. Герметик надо срезать, чтобы их заменить. Потом назад заливать герметиком, красить, как обычно. Так, в чем суть? Чтобы этот стеклопакет заменить, нужно делать трафарет. Вот я подготовил картонку. Сейчас буду размечать, замерять, расчерчивать. Короче, буду делать трафарет. А потом отвезу на завод и по этому трафарету изготовят вот этот полукруг. С квадратом все просто. Замерил ширину, высоту, толщину и все. А здесь уже приходится делать трафареты. Вот такой вот непростой замер стеклопакетов. Здесь метро Арбатская, прямо за окном. Ресторанчик прикольный будет. Бургер Кинг за дверью. Трафарет, кстати, этот я первый раз буду такой делать на полукруг. Посмотрим, как выйдет. Все, смотрите, обрезки получились. Час работы и трафарет готов. Повезу его на завод и по нему изготовят стеклопакету такой. Смотрите, должно быть по центру штапика везде. Да, картонка кривая, но они обрежут ровно. Главное, что у нас есть место, чтобы он вошел. Вот так вот. Тут тоже место есть, все влезет. Да, чуть-чуть неровно, конечно, я на глаз это все резал. Главное, что все перекрывает и туда не проваливается. Вот такой вот трафаретик получился. Повезу его я на завод. Первый раз такая работа у меня странная. Вот он, этот стеклопакет. Представляете? Кто делал такую работу, скажите. Мужики делают ветер. Показать вам там, как будет. Тут кухонька будет с открытым. А здесь будет стекло? Так, открыто будет, да? И вот 2 стеклопакета здесь я. Вот это я снимал. Видите, штапики отковыривал. Герметик срезал, чтобы толщину узнать. Толщина здесь 38 миллиметров. И здесь вот второе. Маленькая, видите, трещина. Такая кафешка. Прикольная. А как называется, не знаете? Ресторан. Костер? Костер. Ресторан Костер. Да, но я надеюсь, у меня все подойдет. Что я хотел? Я хотел глянуть бумаги. Чем отличается работа главного бухгалтера от работы финансового директора? Это вот костра. А, ну да, вот он, костер. Тут что-то прилипло. Свежие были фотки, поприлипали. Ну, короче, вот более-менее понятно, как будет. Слава Богу! Смотрите, за собой все подмел. Трафарет использовал как совок. Вот такой трафаретик я сочинил. Я думаю, все получится. У меня по-другому и не бывает. Высота 42,5, ширина 470. Толщина 38 миллиметров. Надо написать, кстати. Друзья, все, трафарет на заднем сиденье стоит. А вот так это здание выглядит снаружи. Метро Арбатская. Видите, деревянные окна везде. Но окна не в плохом состоянии, хорошие. Для дерева прям, ну они свеженькие такие. 10 лет нет, видно. Все, я погнал на мойку к Жеке. Он мне кровяной колбасы привез с родины. Сегодня будет вкусный вечер. Кушают тоже ресторан какой-то на 1-м этаже, а этот на 2-м будет.
привет, друзья. Навигатор потерялся. Московский Кремль. Стоим в пробке. Подъезжаем менять стеклопакеты в деревянных рамах. Стеклопакеты уже приехали. До этого я делал замер там. И вот сейчас будем устанавливать. Князь Владимир здесь такой у нас великий. Через 400 метров. Срезаемся. Не срезаемся, едем прямо. Давно я не снимал ничего. Что-то не было масти. Пора начинать. Довольно психологических эксцессов. Довольно самобичеваний и самокопаний. Пора начинать трудовую буржуазную жизнь. Моя музыка дошла, навали здесь звука, чтобы слышали все города. Мой Донбасс это сила, мы стиснув зубы. Сильно, Курвина сина, это бедена скотина, народила животина, страждає вся країна, Україна без бендерів, без фашистських офіцерів, без всього цього лайна. Знає матенька моя, ще буде паляниця, тільки руська зерниця, а зерниця, подивіться, ну куди воно годиться, крамниця пуста, довгов повна казна, зате дають зброю натівські війська. Курвина сина, это бедена скотина, курвина сина, курвина сина, курвина сина, это бедена скотина, курвина сина, курвина сина, курвина сина, это бедена скотина, курвина сина, курвина сина, курвина сина, это бедена. Вот новые окошки приехали в транспортировочных рамах. Вот он полукруг, который я мерил. Малышка и основное. Берем и погнали устанавливать. Так, вот оно разбитое. А их выкинуть на мусорник. Все, меняем. Я всегда вместе с вами, я в течение суток. С теми, кто танцует на голодный желудок. Танцуй, отрывайся и пой со мной. Ау! Смотри, какой заводной. В этом танце нет преград и законов. Это музыка улицы рабочих районов. Не стал напрягом дешевых упреков. И дома нет, часто может кончиться плохо. Эй, посмотри на меня, делай как я, делай как я. Эй, посмотри на меня, думай обо мне, делай как я. Эй, посмотри на меня, делай как я. Эй, ты смотри на меня, делай как я. Моя энергетика в ваших глазах. Новое время, новые песни. Это лучше, чем взрывать тормоза. Иди ко мне, и мы споем это вместе. Ты станешь лучше, ты станешь сильней. Забудь обиды, не надо подвохов. Будь нежен с подругой, держись за друзей. Так, ну все готово. Осталось здесь один гвоздик забить нужно, чтобы сильнее прилегало. И загерметизировать по кругу изнутри. Вот я герметик срезал на штапиках. Здесь нужно герметиком ровно прозрачным сделать по кругу. И снаружи то же самое нужно сделать. Вот всю эту щель нужно загерметизировать. Снутри и снаружи. Так, и что еще? Старое окошко. Хотел показать, смотрите, рамка, видите, тоже сошлась. Я такое же окно сделал, как и здесь. Одинаковая толщина и разные рамки. Перчатку надо менять. Директор ресторана говорит: блин, что, уже все готово так быстро? Я говорю: ну почти, надо загерметизировать осталось. Он говорит: вы так четко все делаете. Я говорю: а можете с 40 корейцами руководить, окна устанавливать алюминиевые? Я говорю: можно рассмотреть этот вариант. Ну ладно, это другая история, мы потом поговорим. Впрочем, это уже совсем другая история. А так у нас все ровненько. Видите, все четенько и ровненько по кругу. Теперь целое. Продолжаю, сейчас герметизирую, и все готово. Потом переходим сюда. Вот, малышку эту меняем, видите, трещина. Сковородочки профессиональные приехали. Люкс стайл. Это надо разгрести мне все здесь сейчас. Я подставку вот делал из мусора, чтобы снимать это все. Продолжаем. Делай как я, делай как я. Делай как я, подумай обо мне. Посмотри на меня, делай как я.
Ну все, загерметизировал снаружи и внутри. Вот такие швы получились, их даже не видно. Но он потом, когда высохнет, он побелеет, посветлеет. А сейчас их даже не видно. Но они загерметизированы. Здравствуйте. Где-то на стекло вылезло, но когда он высохнет, я все сотру со стекла, а шов останется уже целый. В общем, такая вот работа, ребята. Продолжаю дальше. Сейчас здесь все разгребаю и малышку меняю. А потом иду уже на полукруг. Маленькая тоже заменил. Все четко, все подошло. Рамки тоже совпали. Тут маленькая. И здесь тоже все четко. Все убрал. Идем в большой зал. И вот он, наш полукруг. Вон я его принес. Сейчас буду менять. Вот она трещина, видите? Срезаю, достаю и меняю.
забудьте, пожалуйста. Ну все, друзья, снял. Сейчас зачищаю, ставлю на расклинки, которая выпала. Новый. Герметизирую. И все готово. Штапик, конечно, помучился с полукруглым. Но как бы получается нормально. Окошко заменил. Смотрите. Теперь без трещины. Все чисто ново. Такой ресторан будет. Все, до свидания. Вот такая вот, друзья, работа. Все, процветания вам. Ставим лайки и подписываемся. Такая вот работка была сегодня. Шапка вся в герметике. А я полетел, инструмент забираю. Вон они, мои окошки с наклеечками. Маленькая и побольше. Все, мне ворота открыли, я помчал домой. Всем пока! Чик. И вот оно, это здание. Прям рядом с метро.